Земледелец по имени Джонатан Кроу жил уединенно на своем ранчо в Аризоне уже больше 20 лет. Окруженный пустынной тишиной, старыми кактусами и редкими койотами, он предпочитал общество земли и неба людям. Его дом стоял в низине между холмами, где почва была достаточно мягкой, чтобы выращивать кукурузу, фасоль и немного табака. Старый колодец, скрипучий амбар и тень от заржавевшего ветряка — все, что ему нужно было. Он не держал часы, не встречал гостей и почти не покидал свой участок. Джонатан потерял семью много лет назад. Его жена умерла от лихорадки, а сыновья ушли воевать и не вернулись. С тех пор он замкнулся, построил вокруг ранчо забор из колючей проволоки и предпочитал тишину воспоминаний шуму чужих голосов. Даже местные нечасто заезжали, они знали, что Кроу не любит говорить. Однажды, ранним утром, когда над землей стелился холодный туман, Джонатан заметил движение на линии горизонта. Фигуры сначала едва различимые, сливались с камнями и кустами. Он взял винтовку, но не поднял ее. К его воротам шли 10 человек. Это были апачи мужчины, женщины и подростки, изможденные, но гордые. Их лица были измазаны пылью, а глаза усталыми, но ясными. Они не пытались войти, просто стояли, как будто знали, что не имеют права требовать, только надеяться. Джонатан смотрел на них долго, через прутья ворот. Он видел в них то, что давно погребено в нем самом — выживание, боль, потерю, упорство. Он понял, что этим людям негде больше укрыться. Не говоря ни слова, он открыл калитку. Апачи вошли молча, с достоинством, как будто шли не просить, а предложить молчаливый союз. С этого дня все изменилось. Люди на ранчо начали работать вместе, разбивали новые грядки, чинили забор, вытаскивали воду из колодца, ухаживали за землей. Они почти не говорили, но каждое утро здоровались кивком, как воины, разделяющие одну судьбу. Через год ранчо Кроу превратилось в живую общину. Поля стали плодороднее, амбар наполнился запасами, а в воздухе больше не было одиночества. Апачи не стали наемниками или работниками. Они стали частью дома. Джонатан больше не жил один. Он не искал этого. Но пустыня сама привела к нему тех, кто тоже был потерян. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.